В начале игры мы столкнулись с проблемой недооценки, и соперника немножко недооценили. А, Хайпер, наоборот, были мотивированы, они дисциплинированно сыграли, подцепили а, свои броски, и получилась хорошая, интересная первая половина. А, но во второй не уже переломили, то есть поговорили про наши ошибки, и уже с серьезным подходом вышли и довели победного конца. В принципе, не шел бросок из-за у команды в первой половине встречи. С чем это было связано? Ну, это баскетбол. То есть в первой половине мы отлично разыгрывали атаки, были свободные броски, мы просто не могли забить. То есть если в первой половине мы не могли забить, то вот во второй мы все-таки забили свои броски, продолжая разыгрывать атаки на верном, и нашли свои, свои попадания. Еще спасибо. Ну и вопрос к главному тренеру. В принципе, здесь прозвучал такой момент недооценки соперника. Да? Как вот удалось, сказать, по ходу матча все-таки с вами подопечным решить, что с противником нужно сыграть на полной? Я не, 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 знаю, почему недооценка, когда мы здесь проиграли да, в первом туре. Я бы не сказал, что это была недооценка, была просто недоработка, прежде всего, защита. Комбинации, которые мы разобрали, которые четко определили, как играть, в них не, не, не сработали так, как договорились то, что касается защиты. Когда во второй половине изменилось то, что именно в этих комбинациях мы вернули то, о чем договаривались перед игрой. А, то, что касается нападения, мы просто в первой половине не забили несколько абсолютно легких мячей. Во-вторых, в первой половине сами себе усложняли игру, ну, то есть был свободный бросок, мы придумывали еще проход, еще какую-то передачу, если наоборот был, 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 был проход, мы придумывали э, паспорт не ну, было какой -то, ну, то есть просто сами себе усложняли ситуацию на площадке. Во а второй половине стали играть проще, начали использовать свои преимущества в определенных позициях, то о чем нам забивали практически каждый мяч, а так как мы стараемся играть близко до баскетбол, то нам нужно защищаться для того, чтобы либо подобрать промах, либо перехватить мяч и убежать в прыж. А так как нам все забивали, мы стали этого сделать, и нападение немножко сыграли неправильно, где-то поспешили, где-то каждый сам на себя по чуть-чуть взял, промазали, и наоборот все забивали. Тимур, такой вопрос, что в принципе неплохой получился матч, но вот чего не хватило команде, вот на ваш взгляд, так сказать, и со стороны как тренера и как игрока, вот чего не хватило для того, чтобы выжить полностью 4 четверти с Черкас? Ну, команда Черкас сейчас после усиления обрела такое, скажем так, лицо мощное достаточно скоростной команды, поэтому правильно Вася сказал, что державшись первую половину, сопротивляясь по сопернику, который в принципе по ростовым и габаритам превосходит нашу команду, у нас получалось определяться в первой половине. Ну и потом действительно их преимущество сказалось, что они большинство очков забились под кольца, и вот у них колоссальный процент попадания в 5%, Я даже не помню последний раз, когда видел такой процент в этой графе. Это показывает то, что они доминировали под кольцом, проиграли полтора раза на подбор в связи с этим, естественно. Ну и, как Василий правильно сказал, играют быстро, баскетбол, немного концентрация в защите теряется, потому что высокий темп сложно. И нужно отрабатывать защиту на все и нападение показывать свою игру. Поэтому получился такой провал. Ну и, конечно же, у Черкас гораздо больше ротация. Почти все игроки играли, 12 человек. У нас, к сожалению, мы не можем покраситься этим. Ну, скажем так, к сожалению, сегодня такова была игра. Ну, мы сделаем определенный выбор. недостаток.